С Рождеством, господа, с Рождеством. Чу-чу, у-чу-чу, у-чу-чу-чу-чу. И вот однажды поведал мне Будди Майтрей голос в ночном бдении об утаенных миром записях собственно личных Иисуса Христа, Сына Божия, язык которых, как оказывалось, был до неприличия, откровенно прямым и грубым. Судите сами. Итак, вот язычные словеса, обращение к горе человеческому роду, высказанные по его определению при бесстыжем свете дня ясно. Фу, блядь, убогие сучьи дети, жалкие недоноски и попрошайки, все таращите глазенки из мышиных узких нор предрассудков, все вожаждете господской подачки. По своему ничтожному естеству раба заведенный этой зловонной, но даровой падали. И престола же мне, сыну человеческому, нос выказывать на бесстыжий свет дня ясного, на престоле мира, воссиявшего непотребно. Да и право, доколе при сём свете дня судного мерзопакостно высматривать в зверином уподоблении якобы лица, негоже моему естеству с прискорбием предугадывать нелепые плутовские уловки и вкрадчивые хищнические телодвижения, всю ту же сжимающие змеиные кольца вокруг моего бесплотного духа, у самого прибежища моего, о, сколь же по-скотски годливо наследили вы, мертвецы ходячие, наскребли пасквили, когтями шакалями затоптали в пыль мои молитвы к вам копытами барани и разметали в конец на все четыре стороны за место заветов свой же помет засранными хвостами прихвостни собачьи. О, порождение ехиднины! Доколе буду терпеть вас, животно-утробных? Приустало, ох, натерпелось сердце мое. Изболелось, нету боли, мочи все с опасением оглядываться и рычать на манер ваш, или тупо мычуть, или блеть, блять,
на разные языцы, чтобы схорониться до поры до времени, да ко смеху великому, получая не до человеков. Этим развлекать и ублажать вас. И тут вот глаголю прямо, без кривотолков и путанных притч не ведаю я вашего животного языка и знать не желаю во веки веков. Аминь. Потому как нет смешений стадном, способностей уразумления, членораздинительной внятной речи, так что же на заклание жертвеннику в угоду Господу Богу здесь предложить, как не вас, сами, когда миром лихим оскал верховает жизни враждебно. Сама уже жизнь, так молвит уста человека, да кто же из тварей услышит? Урод паскудный! И прелюбодейный от случек ваших животных и корыт свинских отныне, клянусь, в райском запретном хлеву отлучаю. Дух бесовский нечистый все вопрошали на волю, как из кишок испустить и загнать из шкур толстокожих. Да с чем же остались в чертоги благие входить, душу суметь иметь в нищете своей прежде, чтобы что-то хранить за душою чучело, души пустые, в ум не возьму, к чему вы меня пастухи для себя обредили. Плотником мира я слыл до самого мозга костей, и с этим умением и жизни собачьей, надеюсь, по праву уйду. Сухую смоковницу, ройское древо, секирой срублю. Напослед и пущу на свой крест и на ваши гробы. Свершится сие. Грубою силой повыжмутся соки в сухую доску. Мягкая сила отца моего займет мертвяков пустоту. Пусто на сердце, и пустынь в небесном саду. Истинно, истинно вам говорю, что глухих и слепых не целю, и смертных на вечную жизнь, Бог упаси, не воскрешаю. Да, сколь кажется долго, рождение, пытка, средь голых камней затерялся великий исход, когда средь рабов я скитаюсь от самых исходников мира, безлюдно и глухо. Не нужно поста им могилы,
и духом в пустыню сбираться, и в этих окрестностях кроется тайная заповедь. Не будешь ты сыт даже манной небесной, а кровь на бесплодной земле не сделает чудо вина никогда. Эх, хватит читать. Отчитывание думается. И так прискорбно и тяжело жить. Главное же наверняка поняли Иисуса Христа. И меня услышали? Еще раз с Рождеством, господа, с Рождеством. Отец Небесный, твою мать.